Сумки понеділка на телеканалі Бесарабія ТВ в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску мова піде про таке. У Білгородністровському районі затвердили бюджет на 2016 рік. На Одещині почастішали випадки пограбувань православних храмів. У боксерському клубі Акерман пройшов щорічний турнір. У Білгородністровській фортеці відбувся новорічний ранок для малюків. Далі про ці та інші події розлогіше. Майже чотири години вони розглядали життєво важливі питання щодо розвитку Білгородністровського району. У минулу п'ятницю в райраді пройшла третя сесія сьомого скликання. Про що говорили та що вирішували, розкаже Тетяна Карпенко. Минувшую пятницу состоялось заседание третьей сессии районного совета седьмого созыва. После традиционных поздравлений и награждений перешли к работе. Основной финансовый документ района – один из первых вопросов, который значился в повестке дня. Народные избранники приняли бюджет на 2016 год. На заседании четырех было представлено бюджет району на 2016 год. Порядок бедных у вас на руках, ним ознакомление. Есть пропозиция принять порядок бедных за основу. Прошу голосовать. Кто за? Против? Утрималось. Одноголосно. Кроме этого, депутатский корпус принял ряд районных программ практически во всех отраслях жизнедеятельности. Также рассматривали вопрос о принятии на баланс коммунальной собственности района и дом офицеров. Все-таки нам требует принять не решение, а сверху. Скільки ми з вами приймали рішення ще в 2009 році, був голова кота Олександр Велико, і це було рішення про надання згоди на прийняття до суспільно-комунальної власності територіальних громад на будинку ефіців, але на підставі чого? В прямбулі постанови Кабінету міністрів України від 2 грудня 96-го року про поетапну передачу до комунальної власності об'єктів соціальної інфраструктури. І тоді до нас був лист, чи згодні ми дати згоду на прийняття? І от ми тоді прийняли рішення, що ми даємо згоду. Однак, ми дали згоду, вони потім передумали. Наступне, в 2012 році, через три роки. Вже наше скликання шосте. Також було на підставі до нас звернулися е, постанова Кабінету міністрів від 29.08.2002 року про затвердження порядку вилучення і передачі військового майна Збройних сил. І теж нам була пропозиція, щоб ми прийняли. Ми вирішили надати дозвіл, на прийняття, в комунальну власність та й та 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 так далі. Зараз ми обращение і вот, Михаила Ивановича Міхеловановича да, щоб ми просто взяли как бы, на контроль і наповнили себе, що ми давали два рази вам згоду і ви ж нас просили. Зараз давайте uh, доручити районній раді підготувати текст все-таки звернення про те, що є два наших рішення. Просимо повернутися до розгляду даного питання та передати в комунальну власність району Білогородністровського майно. Также в ходе заседания не обошли стороной и обсуждение бюджета области. В частности, Белгороднестровскому району досталось всего 6 миллионов гривен. 4 миллиона на расчистку устья реки Алкалия и 2 миллиона на берегоукрепляющие работы в селе Шаба. Депутатский корпус принял решение письменно обратиться в Одесский областной совет с просьбой пересмотреть цифры финансирования. Я тоже поднял вопрос, почему на самом деле у нас фактически да, там, Алкания и Шаба, Алкалия. После праздников там еще будут, э, скажем, такие дискуссии с Рубанским по поводу как бы, пересмотра, потому что на самом деле это, скажем, предварительно. То есть давайте пока не будем ничего там перекрывать, жечь шины, э, дождемся после праздников, возможно, что-то у нас получится. Потому что как бы, я как бы в администрации заинтересован, э, да, и Валерий Владимирович тоже. То есть в первую очередь диалог, и я знаю как бы уже, что ну, что-то, наверное, поменяется. Потому что в первую очередь, я думаю, люди все спешили, конец года, все хотели куда-то уехать и быстренько все принять. Да, есть несправедливость, но мы постараемся ее как-то исправить. А завершилась сессия райсовета поздравлениями с новогодними и рождественскими праздниками. Дед Мороз и Снегурочка от районного лицея подготовили музыкальный подарок. Тетяна Карпенко, Андрій Романовський бісарабія ТВ. На Одещині почастішали випадки пограбувань православних храмів. Про це заявив митрополит Одеський та Ізмаїльський Української православної церкви Московського патріархату Агафангел. Грабіжники зламують двері храмів, перепилюють решітки і викрадають пожертвування. Крім того, зікон зірвали та вкрали прикраси. Далі цитую: за останній місяць по нашому місту та області сталося близько десяти пограбувань або їх невдалих спроб. З храмів були викрадені ті благі приношення і пожертвування, що по крупинках збираються гро громадами для підтримки церкви, для допомоги постраждалим і переселенцям з Донбасу, а також для підтримки наших співгромадян, про яких нікому в цьому світі подбати. Ті кошти, які з любов'ю були присвячені віруючими Господу Богу і стражденним ближнім, були підступно викрадені нечистими руками, сказано у заяві. Вони приїхали зі сходу України в пошуках мирного життя, адже війна змусила багатьох із них шукати більш сприятливих умов для проживання. Переселенці вони все ще живуть як у Білгородністровському, так і за його межами. Чого вони потребують і що обговорювали на черговому засіданні робочої групи, розкаже Тетяна Карпенко. Санаторий сен стал одним из приютов для беженцев с востока Украины. С самого начала боевых действий люди, желающие жить мирно, постепенно выезжали за пределы своих городов и сел. На данный момент в санатории проживает 170 человек, из них 32 детей и 73 инвалида. Ну, по заданию рабочей группы я общалась с администрацией э, учреждения по их пожеланиям по обеспечению переселения. Я вам докладываю, думаю, что мы это озвучивать не будем. Почему? Потому что... У них хорошие пожелания, очень много чего надо для обеспечения людей с ограниченными возможностями. К сожалению, на сегодняшний, на сегодняшний день. день мы не сможем обеспечить их тем, что они хотят, а. потому что они хотят в основном коляски, причем современные. В Белгороднестровском по-прежнему живут 152 переселенца. Как рассказала Татьяна Вязовых, в социальную службу вновь обратился Сергей Постолатий. Его команда готовит на Рождество праздничную программу для беженцев, которые проживают именно в городе. И будет всем деткам-переселенцев давать подарки для Я Взял у меня количество детей. Я воспользовалась отделом образования, который знает, сколько деток в школах, в детских садах. То есть он приблизительно готовит 100 подарков на Рождество, будет приглашать, еще не знаем где, или у себя при церкви, или у нас при центре. Но подарки переселенцам на Рождество всем деткам будут. Как отметила Светлана Масло, на данный момент 105 людей из числа вынужденных переселенцев состоит на учете в центре занятости. Из них 53 человека уже трудоустроены, а 66 пока что продолжают получать пособия по безработице. Ну и, конечно же, не обошлось без обсуждения просьб, поступившие на горячую линию. Еще одно развернение. Значит, обращается также... Э Переселение с Востока Украины, которая проживает в Санитате, значит, просит она гуманитарную помощь в виде постельного белья, одеяла, подушки, э, полотенца, утюг, мультиварка, средства гигиены и продукты питания. Это было последнее заседание рабочей группы по вопросам вынужденных переселенцев в этом году. Специалисты стараются держать руку на пульсе событий и по возможности решать все вопросы, связанные с пребыванием вынужденных переселенцев в Белгороднестровском. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Військові одеського гарнізону отримали довго житло. 28 грудня міністр оборони України Степан Полторак взяв участь у церемонії вручення ключів від 58 нових квартир військовослужбовцям Збройних сил України. Про це повідомили у прес-службі відомства. Серед новоселів учасники проведення антитерористичної операції на сході країни, вдови та матері загиблих бійців АТО, а також пенсіонери, які тривалий час знаходились у черзі. Крім того, за рішенням глави оборонного відомства військовим ветеранам, що отримали, Мали квартири, вручили відзнаки Міністерства оборони України знак пошани. Дуже радий що в мене є така нагода сказати кожному з вас. Величезно спасибі за те, що ви вас горняли, своїм життям, ризикуючи своїм, життя, своїм здоров'ям, робити все можливе для того, щоб ми спромогли захистити Україну. Використовуючи, що такая ситуация, что мы находимся на предыдущем новом уроке, но еще было принято решение, что до нагороджения всех вискослужбовцев при требовании этот план, нагороджения кожного вискового премии в сумме 15 тысяч гривен, для того, чтобы вы каждую накидную речь, которая потребна вам в этой квартире, могли купить холодильник, ботовизор. И я думаю, что это будет хороший подарок. И таким Така маленька, маленька. Вдячна вам за те, що вам кожна. Традиційно перед новорічними святами у боксерському клубі Акерман проходить щорічний турнір серед спортсменів у різних вікових категоріях. Для хлопців це чергова можливість продемонструвати свої досягнення. Подробиці змагань дивіться в наступному сюжеті. Вони вправно та швидко спрямовують кожен свій удар на суперника. Тут найголовніше точність та витримка для спортсменів боксерського клубу Акерман. Подібні змагання чудова можливість продемонструвати свої вміння на рингу. Традиційно щороку в останні дні грудня у клубі проходять змагання з боксу пам'яті Анатолія Діденка, багаторазового переможця міжнародних турнірів, кандидата в майстри спорту, якого у 2006 році вбили озброєні злочинці. Фан-зона приміщення клубу була заповнена вщерть. Родичі, знайомі та спортсмени уважно пильнували за кожним боєм. За судівським столом і організатори турніру Олександр Богатирський, Олег Артеменко, Анатолій та Василь Ломаченко. Після кожного бою президент боксерського клубу нагородив кожного учасника почесними дипломами та медалями. цьому бою перше місце. Držal Kristov, Yevgenij. Tetiana Bajanare, Anatolij Lukinčiuk, Veselia TV. У Бесарабії з'являються нові чемпіони з боксу. Список видатних спортсменів нашого краю поповнився ще одним прізвищем: днями у Харкові завершився молодіжний чемпіонат України з боксу. У ваговій категорії 57 кілограмів. Перемогу здобув житель Ізмаїла Майк Стеценко. Завдяки наполегливості та майстерності йому вдалося домогтися бажаного результату. Ізмаїльчанин всі п'ять боїв домінував на рингу, що одноголосно визнало суддівське журі. Титул чемпіон. Не дістався мешканцю столиці Придунав'я, повідомляє інтернет-видання 04849. У передноворічні свята дорослі готують сюрпризи своїм дітям. У столиці Придунав'я подарунки очікують і на людей похилого віку. Ізмаїльський клуб Універ 50Плюс разом зі своїми партнерами підготували безліч сюрпризів для бабусь та дідусів. Марина Талько з подробицями зі столиці Придунав'я. В преддверии зимних праздников в Придунайском филиале Межрегиональной академии управления персоналом прошла защита творческих работ людей старшего поколения. Каждый проект – это реально действующий факультет, занятия на котором ведут уже сами выпускники. Среди них факультет здорового образа жизни, творческая мастерская, общественная приемная, клуб, кино – это здорово. Вчера у меня была защита моего проекта, который возник случайно из ничего, просто на эмоциональном уровне к защите готовилась в принципе даже не представляя что это как это будет какая аудитория будет какая будет судейская аудитория, кто будет представлять наш проект, кто в этом будет участвовать и вообще что из этого получится. но к своему большому удовлетворению как мне показалось все получилось здорово я уже когда защищала свой проект поняла конечно вот мы воспитаны наше поколение над дивизией что нам нужно хлеба и зрелищ. Я поняла, слава Богу, Хлеб на нашем столе есть, а зрелище мы сами для себя будем организовывать. Вот мой проект был направлен именно на это. И вот я надеюсь, что у меня появятся единомышленники, с которыми я найду общие темы для разговоров. У нас получится прекрасное собеседование, участие в обсуждении. И вообще, я думаю, что нам будет не скучно, потому что по натуре я человек очень веселый, доброжелательный. Ну вот вот такая, как я есть, со своим проектом. Все сувениры я делала с большой любовью и которые будут большим подарком для окружающих. Клуб «Универ 50 плюс» как магнитом притягивает людей старшего поколения. И не только для общения, но и для решения важных вопросов в жизни громады. К примеру, проблема тарифов. Благодаря участникам клуба она активно обсуждается в социальных сетях Измаила. Собираются подписи и анализируется ситуация в других регионах Украины. Всю жизнь я боролась, борюсь, и надеюсь, буду дальше продолжаться за справедливость и честность людей. Наш проект соцтарифы создан на больших проблемах наших людей. Планшет, который мне был вручен, как одному из победителей на конкурсе, надеюсь, поможет мне дальше быть полезной для людей, он мне поможет в дальнейшем. Конкурс творческих проектов прошел на одном дыхании. И уже на второй день выпускники делились своими впечатлениями и планами дальнейшей работы на территории общественной приемной. Самое большое счастье на Земле – это счастье человеческого общения. Поэтому я и создала социальный проект «Общественная приемная». Если честно, не ожидала, что столько людей сегодня придет на выпуск университета третьего возраста Дунаве. Свою победу в конкурсе проектов расцениваю как общую победу всех конкурсантов. Социальные проекты слушателей университета третьего возраста Придунавия показали не только свою жизнеспособность, но и то, что они могут быть полезны всем горожанам. В этом и заключается идея социального партнерства, которая успешно реализуется в Измаиле. Игорь Коц, Марина Талько, Бессарабия ТВ. В Одесі нетверезий водій іноземець на Іномарці протаранив символ якір серце. Про це 28 грудня під час апаратної наради повідомила директор департаменту культури і туризму Одеської міської ради Тетяна Маркова. Звертаючись до мера міста Геннадія Труханова, вона зазначила, що дорога скульптура, туристичний символ міста, розташована на вулиці Ланжаронівській, недалеко від будівлі мерії. Відновленню не підлягає. В результаті сильного удару двометрова композиція практично вибита з підстави, але тя, що тріснуло, ремонту не підлягає. Тому необхідно відливати нове. Як заявила Маркова, звинуваче ДТП необхідно стягнути вартість пам'ятника. Черговий передноворічний подарунок чекає на жителів та гостей Південної Пальміри. Його підготували працівники комунального підприємства Одесь -міськ Електротранс. Це святково прикрашений екскурсійний трамвайчик з 29 травня. Будь-який бажаючий зможе прокататися в ньому, зробити фото зі снігуронькою та дідом морозом. А найменших одеситів чекають солодкі сюрпризи. Святковий трамвай курсуватиме протягом трьох передноворічних днів. Повідомляє прес-служба Одеської мерії. На Одещині, аби зупинити контрабандиста, прикордонникам довелося стріляти. Події розвивались на ділянці відділу прикордонної служби гулянка Котовського загону. Інформацію про спробу контрабанди стражі кордону отримали ще напередодні. За деякий час на відстані 50 метрів від лінії державного кордону представники спільної міжвідомчої групи зупинили автівку ВАЗ з причепом. Під час затримання, намагаючись втекти з місця події, водій небезпечно маневрував, чим спричинив загрозу життю прикордонного наряду. Довелося здійснити попереджувальні постріли вгору. Після цього порушник зупинився. У ході огляду правоохоронці виявили близько 800 літрів спирту. В подальшому в селищі Гулянка в покинутому домоволодінні знайшли ще близько тисячі літрів. Наразі контрабандний товар передали представникам Державної фіскальної служби України. Попередня його вартість становить близько 100 тисяч гривень. Люди з нетерпінням очікують на новорічні свята, адже це гарний привід відпочити та зустрітись із друзями і близькими. Однак напередодні урочисто стає чимало сил та часу забирає сама підготовка. В перед святкові дні городяни відвідують ярмарки, на яких купують продукти, ялинкові прикраси та звичайно ж обирають подарунки. Як акерманці готуються до нового року та що пропонують на місцевій ярмарці, розкаже в наступному сюжеті Олена Малоїван. До Нового года уже рукой подать. В преддверии праздников люди ждут чуда и волшебства. Особенно дети, которые верят в Деда Мороза и знают, что он им обязательно принесет подарки. Вот Любовь Степановна. У нее двое внуков мальчик и девочка. Как рассказывает женщина, малышам обязательно подарят то, что они заказывают. Конечно, учитывая их возраст. Как и обычно, по заявке и внуков. То, что внуки заказали заранее, то и мы покупаем. Вот у нас, допустим, внучка и внук. Внучке 4,5, а внуку 3,5. Мальчику мы купили, конечно, джип с прицепом, а девочка у нас постарше, она смышлененькая, так, как они называются, мозаика, угу. где вот собирать вот эти вот слайды всякие. На городской ярмарке выбор подарков просто огромный. На каждом прилавке можно найти все, что пожелаешь. Мальчику можно подобрать машинки, мотоциклы, пистолеты и автоматы. Для девочек это куклы, наборы посуды, косметики, шкатулки. Цены на детские игрушки варьируются от 40 до 200 гривен. Обезьяны такие были, тоже банан забираешь, они там возмущаются. Ну, уже нет. Зимние праздники для детей это много конфет и фруктов. Оксана уже второй год продает сладости. Для нее самое главное, это чтобы и покупатель был доволен, и чтобы для ребенка презент был радостью. Подарочные наборы конфет от 22 гривен до 145 гривен. Как отметила женщина, каждый покупает в силу своих возможностей. Ну, в наше время детям покупают то, что желательно подешевле. И побольше конфет. Особенно еще лучше, где есть, например, такие подарочки, как сюрприз. Mm -hmm. Ну, это людям интересно, но на сегодняшний день цены. Поэтому не все могут позволить себе такие подарочки. Поэтому мы, как продавцы, мы стараемся брать те подарки, которые недорогие, ну и хорошие, естественно. Главное, чтобы у них были хорошие конфеты. Потому что на сегодняшний день люди очень боятся покупать в упаковочках. Главное, чтобы упаковочка тоже открывалась. Чтобы можно было открыть, посмотреть какие там конфеты. Ассоциация инвалидов Пролисок предлагает горожанам купить замечательные куклы, обезьянки, амулеты, мягкие игрушки, в которые они вкладывают свою душу, чтобы подарить людям чуточку радости. В этом году Лина вместе с дочерью приготовили немало сувениров. Вот поглядите, вот шарики. Это вот все ручная работа. Есть у нас обезьянки тоже ручная работа. Фетрушки, они очень добрые, очень милые и очень душевные. Вот. вот, такие вот, глядите, вот лялечки, куколки, это вот тоже вот это вот все мы делаем сами. Вот смотрите, вязаная одежка на шампанское, снегурочка, дедушка Мороз. Вот, вот очень интересно. Фитрушечки вот такие вот, заколочки, принцессы. Это тоже вот все сделано ручками. Есть чем украсить новогодний праздник, сделать себе приятное и помочь и нам. Как оказалось, на предновогодней ярмарке можно найти немало подарков, сделанных своими руками. Александр продает мыло ручной работы, которое делает его жена. Здесь можно подобрать сувенир и для взрослых, и для детей. Можно как в подарок, под елочку. Вот. Как не только под елочку, так даже для себя приятно таким мылом Моится. Скажите, оно какое-то э, целебное, лечебное или просто как э, Не, это косметическое? Просто косметическое. Mm -hmm. Ну, вообще, как бы можно делать и лечебное. То mm -hmm. есть там mm -hmm. можно с кофе, как бы скраб, э, можно на травах. То есть, ну, оно, конечно, там имеет более-менее срок. Mm -hmm. вот. А это как бы обычное косметическое. Но... Mm -hmm. Скажите, есть ли у вас и для ребенка, и для взрослых? Конечно, детям можно, то есть как бы образно, тоже елочка более понравится, э, где-то у меня есть, а вот, ну такого плана лягушечка, это идет получается, лягушечка идет э, игрушка, а, это... то есть покупался и ребенку осталась еще и игрушечка. Понятно. Ну вот, взрослым, конечно, более, наверное, интересно, там тоже тортик, коктейльчик, розочка, мандариночка, то есть такого плана. Предновогодняя суета продлится еще очень недолго, и уже скоро украинцы будут встречать главный праздник года. А малыши утром 1 января уже 2016 года получат свои долгожданные подарки. Елена Малайван, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Посмешки на обличчі, радість в очах. Цими выходными в Акерманській фортеці пройшов новорічний ранок с дедом Морозом та Снігуронькою конкурсами та солодкими подарунками. И це ще не все. Малюків чекав еще один сюрприз, який саме вам расскажет Тетяна Карпенко. В преддверии Нового года в Акерманской крепости, как никогда раньше, можно увидеть множество счастливых улыбок на лицах малышей. Возьмем для примера Диму. Ему 4 годика. Он вместе с бабушкой пришел на утренник. Увидеть Деда Мороза и Снегурочку. И, конечно же, получить подарок. Ты знаешь, что ты сегодня получишь подарочек? Знаю. <laughs> Какой? А, а вот это я не знаю, не знаю. про Таких, как Дима, было много. Сотрудники КП «Фортеция» создали для маленьких акерманцев настоящее чудо. Зеленая красавица, украшена новогодними игрушками, гирляндами и дождиком, дополнила этот праздник. Как рассказывает Наталья Убейник, работники коммунального предприятия с большим старанием и трепетом подошли к организации предновогоднего торжества. Новогоднее представление, призы, подарки для всех деток, для всех присутствующих. Очень интересно, все было организовано сотрудниками коммунального предприятия. Мы сами по своей личной инициативе это организовали. Я думаю, всем очень понравится. Помощью проведения празднования принимали участие и студенты педагогического училища Белгород-Днестровского. Они провели различные конкурсы, раздавали призы и, конечно же, дарили всем присутствующим хорошее настроение. Но они легкие, легкие, сто процентов. А вот мои конкурсы вы сможете пройти? Да. Не, не смогут. Не смогут. Снегурочка, они не смогут пройти. Смогут, смогут. Но на этом детское предновогоднее приключение не закончилось. Сотрудники КП «Фортетя» приготовили для маленьких жителей Кермана еще один сюрприз. Здесь установили детскую площадку. И это стало еще одним знаковым событием в жизни Белгорнестровской средневековой крепости. А эти стены видели на своем веку немало. Дорогие да друзья, я хочу всех поздравить с таким замечательным событием. Это открытие детской площадки. Вы можете в субботу, в воскресенье, да и вы будете дни, приходите играться с детьми. Очень многие родители, когда приходят сюда в крепость, детям бывает им доскучно. Если родители могут походить, полазить по по крепости, то дети хотят где-то поразвлекаться. Дети спокойно могут оставаться на детской площадке, она достаточно крепкая, все проверяли, наши дети уже первые были проверены, потому что до 100%, и я думаю, что это большой плюс для крепости, тем более площадка в таком средневековом стиле, делали ребята наши местные, то есть наши местные ребята, были заключены договор, они своими руками, с хорошего материала, с дуба была сделана эта детская площадка, благодарим эта детская площадка есть. Вот так весело и празднично Акерманская крепость встречала жителей и гостей Белгороднестровского в предновогодние дни. Детвора уже начинают получать свои подарки. Ну а главная награда для взрослых – это счастливые улыбки на лице малышей. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Ось такі новини підготували для вас наші кореспонденти у останній понеділок 2015 року. За прогнозами синоптиків, найближчими днями до нас вже прийде справжня зима. Тож очікуємо не тільки приходу нового року, а й снігу. На все добре та ха щастить.